Угол кровли 29 градусов. Вынос, который мы видим, 1240, по-моему, или 10210. И еще плюс 140, это вот эта часть. Получается 1350. Вынос. Так, ставим мы где-то вот здесь ферму. Где-то мы вот здесь ставим ферму. Значит, это расстояние в камне 1360. В камне 1360. Вот это 820 в камне. В чистогане 770. И вот это в чистогане без камня 390, а от камня 345. Если мы привязываем, чтобы нам понять задние стенки, здесь перепад где-то 3 сантиметра, потому что стенку я внутреннюю мерил вот отсюда. Так, вот так мы смотрим. Значит, где-то здесь у нас пойдет ферма. Вот тут идет булыжничек. Вот эта отмосточка, она 1080. То есть мы явно на нее заходим. Поэтому как-то надо. Где-то она вот здесь станет у нас ферма, где-то у нас вот здесь станет. Чтобы нам не мешало, это 1300. Вот у нас где-то вот здесь должна ферма встать и вот так выйти. Отсюда выйдет труба подключения. Так. Смотрим вот эту крышу, она как раз на середине где-то, она заходит на середине, где-то вот здесь. Вот эти отметки я все давал, отсюда дал, и цоколь вот здесь я померил, какой будет, и у них также, в принципе, вот оно идет, и до отмостки я дал. То есть вот эти размеры я все дал.